23 November 2019, pertandingan tinju dunia berlangsung di kota Liverpool, Inggris. Malam itu sang juara dunia kelas super middleweight WBA Super, Callum Smith, kembali bertarung di depan pendukungnya sendiri. Ia datang dengan rekor sempurna, 26 kemenangan tanpa kekalahan. Banyak orang percaya Smith akan mampu mempertahankan gelarnya dengan cukup nyaman. Namun di sudut lain, penantang dari London, John Ryder memang tidak terlalu diunggulkan, tetapi ia datang dengan kepercayaan diri tinggi. Dengan gaya bertarung kidal dan tekanan agresif, ia siap memberikan kejutan. Pertandingan ini bukan hanya tentang mempertahankan sabuk juara, tetapi juga tentang pembuktian. Smith ingin menunjukkan bahwa ia pantas disebut sebagai salah satu terbaik di divisinya. Sementara Ryder ingin membuktikan bahwa ia layak menjadi juara dunia. Memasuki ronde pertama, Smith langsung mengambil tengah ring. Ia menggunakan jab panjang untuk menjaga jarak dan mengukur pergerakan Ryder. Ryder tidak terburu-buru, ia bergerak dengan posisi kidal, mencoba membaca pola pukulan Smith. Beberapa kali Ryder mencoba masuk, tetapi masih berhati-hati. Ronde pembuka ini lebih banyak diisi kontrol jarak dari Smith. Да, потому что вот здесь достаточно, чтобы Ryder не подошел. Здесь 15 сантиметров. Да, просто к сопернику. Хотя он хорошенько подготовит Смит, это его стиль. Он не... Главный удар. Если сравнивать, допустим, тот же самый поединок против Гроуза, прощупывание дистанции, слабых мест. Memasuki ronde kedua, Smith mulai meningkatkan intensitas jab dan menambahkan strength kanan. Ryder mencoba merapat dan mengincar pukulan ke tubuh. Saat jarak menjadi dekat, Ryder melepaskan kombinasi singkat. Smith masih terlihat lebih rapi, tapi Ryder mulai menemukan celah. Он в детстве очень увлекался черепашкой. Ну, иногда мальчишка Калум Мунго, Смит Мунго. То есть, ну, чтобы такое длинное имя было. Лайм, да, и Калум. Всего 4 нос. 3 брата. Старший. Да, длинные руки, которые он так прижимал, пока в глухой защите. У них у всех сестра, и именно с ней связаны. И закрывают уязвимые места на теле. Естественно, привлекает внимание к этому и борьбу с этим. Да. Продолжает давать шансы сопернику. Memasuki ronde ketiga, tempo mulai naik. Ryder berani masuk lebih dalam dan mendaratkan hook kiri yang cukup bersih. Smith membalas dengan kombinasi 1-2 dan uppercut pendek. Pertarungan mulai terasa lebih fisik. Ryder tidak lagi terlihat ragu. Переломит, да, но нет. Да, вначале то Смит. При этом еще надо в последующих поединках тоже. Надо же отметить, что Ryder, то есть, что тогда они ни капли не сомневались. Чемпионом. Надрался с Эриком Скорландом. Калуму Смиту и закончил карьеру. Да и Гроус не собирается. Калуму Смиту перед четвертым раундом. Memasuki ronde keempat, Ryder tampil lebih agresif. Ia menekan Smith ke tali ring dan mencoba memotong ruang gerak. Smith tetap menggunakan jab untuk menghentikan laju Ryder. Beberapa pertukaran pukulan terjadi di jarak dekat. Ronde ini sangat ketat. Обязательный претендент, а человек, который на попадание, но Ryder с Смитом. Ну, потому что Калум Смит также говорил, что если Сауль Альват регулярный чемпион, Канело, в свою очередь. И опять-таки, почему Ковалев? Потому что если Калум Смит... Ну, это что такие? Четвертый раунд заканчивается. Реальная основа пока под собой пока защищается. Защищается хорошо. Калума Смита рассечением. Memasuki ronde kelima, terjadi benturan kepala yang menyebabkan luka di atas mata kanan Smith. Wasit melihat situasi tersebut dan pertarungan pun dilanjutkan.
Darah mulai terlihat di wajah Smith. Ryder memanfaatkan momen ini dengan terus menekan. Smith tetap tenang dan mencoba membalas dengan pukulan lurus. Четырековым зацепил Калум Смит соперника. Смит совершенно не пытается удержать его на дистанции. А Райдер из тех. Вот еще один выпад Райдера. Смит сейчас отвечает. Такие мощные быки. Изли остановится в ринге. Сейчас продемонстрировали. Вот, это тот самый... перчаток бьет. Шестой раунд. Memasuki ronde ke-6, Ryder semakin percaya diri. Ia menyerang ke badan lalu naik ke kepala dengan kombinasi cepat. Smith terlihat sedikit kesulitan menghadapi tekanan jarak dekat. Много промахивается, тем не менее. Вроде бы... Калум на этот раз не подпускает его. Пытается Райдер остановить его. И он пошел, что берет паузу просто. Немного для того, чтобы... Одну травму уже нанес, и вот эта двоечка. Опять тянет соперника на себя, медленно. С другой стороны, он как-то вот погасил эту агрессию Райдера. Все. Боксеры выходят. Masuki ronde ke-7, Smith mencoba mengubah ritme. Ia lebih aktif dengan jab dan bergerak memutari ring. Ryder tetap konsisten maju dan beberapa kali berhasil masuk ke jarak idealnya. Pertukaran pukulan terjadi dan suasana arena semakin tegang. На его уровне в седьмом раунде давно было пора. Вот промахивается. Опять хорошая двойка, но незаметно. И снова плотным блоком перекрывается. Почувствовал, что снова сейчас так плотно. Пропустил сейчас удар. Пропустил, силы отнимают. Ну, такие атаки у Райдера. За Джоном сейчас. Да, безусловно. Постоянно это повторяю, но так и есть. Когда он на блок, в общем-то, терпеть и уставать, так или иначе. Где-то она тоже не способствует тому, что физически это хороший. В общем-то, раунд, мне кажется, за Джоном. Ну что, 8-й раунд, и пора бы уже... Memasuki ronde ke-8, Ryder mungkin menjalani salah satu ronde terbaiknya. Ia menekan tanpa henti dan mendaratkan pukulan ke tubuh dan kepala. Smith membalas, tetapi tekanan Ryder terlihat lebih dominan di ronde ini. Слышите, как публика реагирует. Главное, можно сказать уже абсолютно точно, что Райдер... Смиту удался, что было дальше? Ответ от Смита. Ну, тоже. Только невнятно был. Вначале вначале он даже если подпускал его к себе, и все прочее, но Райдер взрыв от Райдера и гонг останавливает. Ну здесь, ну бодал. Вот здесь вот столкновение. Веселое настроение в углу Калума Смита. Memasuki ronde ke-9, Smith kembali mencoba mengambil kendali dengan pukulan lurus jarak jauh. Ryder tetap agresif dan tidak membiarkan Smith bertarung nyaman. Ronde ini sangat sulit dinilai karena keduanya sama-sama aktif. И эпизод-то показателен в том, что... Ну и снова. Вот то, что он... Лучшая версия наказания. Когда тебя бодают постоянно. Которые не видят его боксера, чересчур перехвалили. Неуважительно. Ну, он похож сам на себя. Последний поединок с Никипольским, бывшим кикбоксером, как 11, но по факту, учитывая все 12 раундов, причем очень близкий бой, показатель того, что Калум Смит имеет определенные права. Возможно, такое сказать, что не всегда он может быть
Раунд между тем закончился. Тембр голосов. Memasuki ronde ke-10, masuk 3 ronde terakhir, Smith meningkatkan volume pukulan. Ia mencoba menunjukkan kelasnya sebagai juara dunia. Ryder tetap maju dan tidak menunjukkan tanda-tanda kelelahan. Pertukaran keras terjadi di tengah ring. Он продолжает околачивать. Он дал С выкриком. с этой волны. Вот эта серия Смиту удалась. Как он бодается. Но с ударом Смит. Но Райдер это не смутит. Своих. Опять промахивается Смит. На выходе он довольно тяжело делает. Удары. Он разводится боксера. Груз выходил со Смитом фаворитом. Пообщался с Memasuki ronde ke-11, kedua petinju bertukar pukulan dalam tempo tinggi. Ryder tetap menekan, sementara Smith membalas dengan kombinasi cepat. Tidak ada yang benar-benar dominan dan hasil akhir masih sulit ditebak. Самое главное, что больше. Опять уперся головой Джон Райдер. Стал Смит как раз. Пытается Ожидаешь чему на руку совершенно. навязать свою игру. Фактически умение избегать самых опасных. Ну, этого и надо. Да, потому что ожидалось, Наоборот, что он принял. наоборот. И он точнее и активнее. Смиту внушают, что он обязан забрать. Memasuki ronde ke-12, ronde terakhir berlangsung sangat sengit. Ryder terus maju mencoba mencuri kemenangan. Smith membalas dengan pukulan lurus dan kombinasi cepat. Keduanya bertarung sampai detik terakhir. Он все по-прежнему также выходит, не слышит, да. Не чует. Там как раз вот с этой стороны Лайнс. Не сказать же, с другой стороны, что Смит очень много Черного Смита, и мы это видим. И практически все, что хочет. Ну и ему как раз только в этом раунде. Точно. Смит отстреливается, попадает либо в плечо, либо в руку. Все мимо. Да, все мимо. Ни одна из Такого сегодня. 35 секунд до завершения боя. Он бьет куда-то мимо, лидер. Еще раз, но теперь пытается... А Смит снова мимо. Смит, вот теперь звучит финальный гон. Эти... Оппонентом он уже на кричах. Как думать? Hasil akhir, keputusan mutlak unanimous decision untuk Callum Smith. Smith mempertahankan gelarnya dan tetap tak terkalahkan. Walaupun menang angka, pertarungan ini dianggap sangat ketat oleh banyak pengamat. John Ryder tampil sangat berani dan memberi perlawanan serius kepada sang juara. Malam itu di Liverpool, Callum Smith tetap juara, namun John Ryder membuktikan bahwa ia layak berada di level tertinggi. Tulis pendapat kalian di kolom komentar tentang pertarungan ini. Dan jangan lupa like, subscribe, dan nyalakan loncengnya agar teman-teman tidak ketinggalan ulasan tinju lainnya.